Интересно, его тут О, ребята, вы уже со мной. Ну что ж, всем привет, ребята. С вами я, Смешно Чел. Сегодня мы продолжаем выживание в Майнкрафте. Ребята, кто ждал сразу лайкосик? Сразу с каждого от имени П, то есть Полина, до имени Никита, там, або Макс, або, не знаю, або, например, Лера, там, Лера, Вика, а Вероника, чик-чик-чик, о нет, я улетаю, а я там про Веронику, чику-чику, я спеваю, ладно, так, надо подняться, значит, что мы будем делать в этой серии, в этой серии, я надеюсь, мы попробуем найти железо, если мы его найдем, будет дуже хорошо, Того, что сейчас... У мене дефіцит дуже великий. В цьому, бо вообще немає ніякої руди. Не Ні той, не перший, не третя, не четвертий. Може, хоч десь ми цю руду знайдемо. Там, не знаю, железка там або. Ну, камушек у нас є. У нас є камінні інструменти. Ну, кстати, если ми не знайдемо руду. Буде дуже плохо, ребята. И нам придется, короче, э, ну, придется шукать шахту. Факела я сделал, но надо, во-первых, найти хорошую прям шахту. Я, например, в прошлых моих видео, хотя я там не нашел, но я куда же шахту. Я бы просто, ну, я даже камень там было, дуже мало камня, по-моему. Так вот, э, вывлазим, в принципе. И надо найти пещеру, э, ребята. Так что срочно помогать и мне находить пещеру. Если вы здесь побачите пещеру, сразу кажите. Так что да. Тут тика уголь. Я не знаю, уголь собирать либо нет, либо не надо. Кстати, э, я скажу одно не имя тика на ком Полина. Угу. Все. Тика на ком наказать? Я вас приду приду. Надо раскопать. Uh, чувствую, я все видел, я его начал, мы не найдем просто ни одной руды. Не от А, не до Б. Не, а, до Я, не до Полины, короче, да. Тут, короче, вообще нема никаких руд. Тут только эти штуки. только уголь, уголь. Я уже заморюсь его, если честно, собирать. Кстати, ребята, на какой мы серии построим дом? Просто надо собрать ресурсы для дома. Проблема вот в чем. Так что да, так что да. Я вот думаю, что сделать типа деревянный дом, но только там будут стенки из не камня, а из, допустим, из утюга блока. Хорошо. Не, давайте из камня сделаем пол. Э -э -э -э, стенки мы найдем еще разработать. А потом, если что, побачим. Да, ребят? Так, так, куда мне идти? Надо на вот эту остров. Я кстати переплыть. Я сейчас, в принципе, просто переплыву. Бульк. Теперь выплываем. Да, все, выплываем, все. Ну, кстати, ребята, если вы хотите понять, чего я всегда кажу в каждом видео, Полина, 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 что за имя всегда попадается? Да проблема в том, что Короче, короче, побачите в следующем видео. Я в следующем видео расскажу, чего всегда в каждом ролике Полина... Кстати, вот эти все, все цветы цепали. Угу. Если что, хорошо, хорошо. Угу. Угу. Ладно, ребята, просто я тоже сильно хочу какую-нибудь пещерку маленькую, хотя бы мини-пещерку. Но, видимо, видимо, не сегодня. Видимо, не сегодня. Эм, и что работать интересно? И что же мне делать? Что же мне делать? Да, конечно. Тут камни тика немай, на майной одной пещерке. На маленькой. Овечка тика тут. Овечка, привет! Как дела? На